Салем Достар, вы снова на канале Кола. Большой рахмет, друзья, всем, кто подписался. Я рад видеть вас всех на моем канале. Друзья, сегодня мы посмотрим видео «Русская красавица-журналист». Казахи мудрые, и у них учиться надо Федорову на коленях извиняться. Извините меня, казахи. Давайте посмотрим, увидим, что здесь расскажут, покажут, друзья. Перед просмотром не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и видео выходят все по вашим заказам. Ссылку на канал автора я оставлю в описании под видео. Обязательно, кому интересно, переходите, смотрите различные видеоролики. Смотрим, друзья. Наши зрители уже давно просят меня сделать какой-то материал из Казахстана. Они говорят, что ситуация напряженная, о чем в России и в Европе особенно так и не говорили. Но события были на самом деле вообще-то значимые. И в иерархии наших ценностей они что-то из себя представляли. Потому что вдруг ни с того ни с сего, а может быть и с того и с сего, господин Никонов, значит, сказал, что, оказывается, земли-то Россия подарила Казахстану, и никакие они не казахские эти земли, а они наши русские. То есть потом, после того, как поднялся скандал, Никонов, он даже не извинился за это, он просто попытался объясниться, что это вообще такие вот братские народы и так далее. А депутат Федоров сказал прямым текстом, что казахи это русские вообще-то, и никаких казахов не существует. То есть Боже, я сколько смотрю вот этих, да, постоянно, когда они, ну, им много кто пытался объяснить, да, друзья, и донести ту правду, но у них вот какая-то своя колокольня, которую они видят, в которую они верят, в какой-то бред сумасшедший, и ты смотришь и слушаешь их, и удивляешься их высказываниям, и их на это, конечно, реагировать надо в любом случае, потому что сидеть молча, да, и смотреть то, как они говорят, это нельзя. Вот так, друзья. Смотрим дальше. То есть у нас новая тема пошла, а все это идет к тому, с высказыванию Путина, как мы помним, когда он сказал, подарочки-то надо, что вы там после развала Советского Союза разбежались, а подарочки от русского народа что с собой забрали? Говорит Путин. Я следила за этими высказываниями, которые делали блогеры, различные медийные фигуры в Казахстане. Совершенно достойные ответы. Я смотрела, как в новостях говорили, да, и вообще не сравнить подход, не сравнить стилистику. И как достойно ответили, но ответили, отреагировали, да. Русские люди должны понимать, что вокруг них есть замечательные древние народы, у которых надо просто учиться, понимаешь, учиться. Вот здесь вообще-то говоря, Никонов ничего не сказал нового, кроме того, что до этого говорил Путин. А вот когда официальный орган Казахстана заявляет, а мы никаких подарков не помним, это вообще не подарок, это мы у вас отняли. А если вы у нас отняли, а тут либо подарок, либо отняли, да? Тогда давайте с вами разговаривать по-другому, другим языком, ребята, казахстанцы. И в войну 1812 года, где, опять же, подарок уроженцев Казахстана, это великолепные воинские части, которые позволили победить Наполеона. Да, это подарок Казахстана, откровенно, честно об этом говорим. Да, был подарок казахстанского народа, который помог спастись нас в период Великой Отечественной войны 1812 года. И казахские дивизии действительно, как и башкирские тогда, вошли в Париж. Это правда. И это подарок. Подарок. Да. Большое вам спасибо, как представителя Казахстана, за подарок российскому народу от Казахстана, который позволил России спастись и победить. За то, что отстояли Москву, за то, что победили и восстановили наше Отечество в 1945 году. Вот сейчас просто, хоть и сижу, чтобы из кадра не выйти. Поклон казахстанскому народу за эти подарки российскому народу. Огромное спасибо. Эти подарки нами ценятся, мы их уважаем, и мы чтим великое дело и великую вклад уроженцев Казахстана в наше Отечество, в его жизнь, его свободу и независимость, и в его победы. Поэтому я приношу свои извинения и готов встать на колени с этими изменениями.
Это, как выяснилось, потому что эту тему я давно не поднимала, но как только я подняла, это отношение русских к несчастным жителям Ичкерии, которых они, во-первых, устроили геноцид, убили женщин, детей, сколько людей, сколько несчастных скитается теперь, да, и не знаю, когда они обретут родину. И они все равно, потому что даже либералы в душе, они говорят, что ну, чеченцу так им и надо. Вот так, друзья. Ну, то, что он так попросил извинения, прям так он извинения, да, вот это просил с каким-то, ну, видно, что не искренний и все. Но то, что до этого было сказано, да, почему ты начинаешь высказывать какие-то небылицы, рассказываешь, да, а потом все так, вроде ты этого не говорил, давайте забудем. Понятно, это соцсети, но в соцсетях все помнят, и они все видят, и оно остается постоянно. Уже от этом человеке сложилось мнение, да, казахского народа нехорошие. И такие вещи, которые ты там высказывал до этого, а потом уже на колени ты будешь вставать, кланяться или еще что-то там говорить, уже я уверен, что народу Казахстана это совсем не нужно. То, что ты думаешь, и то, что ты говорил, ты уже до этого сказал. И это все видно, как в дальнейшем будет, да, потому что много таких различных именно, это Федоров, да, я так понял, много вот таких различных высказываний со стороны Федорова мы видели, много. И ему пытались различные и историки доказать что-то, и донести ему что-то пытались. Но у него что-то вот свое в голове. Он считает, что то, что говорит вот их президент, можно подтягивать, подлаивать и рассказывать вот такие небылицы. Но, друзья, сейчас мы смотрим различные исторические факты, различную историю, которую мы видим, которую мы можем почитать. Если не хотим читать, мы можем посмотреть любой видеоролик даже с этого самого канала «Глазами истории», да, ссылку я оставлю в описании, и узнать настоящую историческую правду, которая на самом-то деле была. Потому что много кто учился в Советском Союзе, да, в тех школах, которые пытались, запрещали и изучение родного языка, и запрещали изучать тюркскую историю, все переписывали так, чтобы забыть вроде все достижения, все то, что было сделано многими народами, только сделал один народ. Так не будет. И это история, и историю надо знать, и историю надо помнить. И язык свой тоже надо знать, потому что нет языка, нет нации. Это лично мое, друзья, мнение. Обязательно в комментариях напишите свое мнение, что вы думаете по этому поводу. Не забываем, друзья, подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и видео выходят все по вашим заказам. Берегите себя, друзья. До встречи.